Вот сейчас будет бронебойная херня. Мы понимаем, что здесь есть какие-то ритмические звуки. Мы не понимаем, откуда они идут. Давайте так. Мы задаем вопрос, здесь кто-нибудь есть, и один раз этот звук сделать, это да. Давайте два, это да. То есть, если 2 раза подряд этот звук произойдет с небольшой периодичностью, значит, ну, это пиздец. Do, we, un, nu. Стоп, подожди. Это было 2 раза. 2 раза постучали. Я даже нахуй не договорил. Я Кирканец.